Ну что, готовы? Падайте и поехали. Степа, не балуйся. Па, когда вернемся, ты читаешь «Маленького принца»? Привет, малыш. Привет. А ты кто? Крус. А тебя как зовут? Степа. Ты что, боишься меня? А вдруг ты меня укусишь? Ты команды знаешь? А то как же. Давай. Командуй. Сидеть. Лежать. Пожалуйста. Молодец. Ко мне. Хороший, Крус, хороший. А ты что здесь один делаешь? А папа с мамой где? Понимаешь, они... Их больше нет. Ты чей? А, ничей. Бродячий. Как бродячий? Бродячий? Тебя что, выгнали? Да. У них ребенок родился. Я стал не нужен. Я так люблю детей. Веришь? А я бы тебя не выгнал. Все так говорят. Быть другом трудно. А я бы смог. Мальчик. Да, да, ты. Мальчик, это твоя собака? Еще нет. Так, понятно, сейчас разберемся. Граждане, это чья собака? Никто не отвечает. Так. Значит, твоя. Нет. Точно? Ну-ка, приди сюда. Ну-ка, приди сюда. Стой, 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 отсюда! Блин, пошла вон отсюда! Походу, от них никто. А что ты уши развесил? Что ты развесил уши? Свою куколов. Ты захотел свою куколов? Крус! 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 Люди, граждане, потерялся инвалид. Инвалид потерялся. Крусь инвалида. Люди. Вот просто бабы. Это фармерство. После этого делай людям добро. Крус! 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 Крус!
сначала его поиграй. Ой, заяц! Не плачь. Ой, заяц! Привет, рыжий. Ветерок. Или просто ветер. Видал плаксу? Я не рыжик. Я Степа. Степа. Зачем маленьких обижаешь? Ну, пошутить что ли нельзя? Что за шутка, если от нее плачут? Да я думал, что она будет смеяться. Я виноват. А хочешь, я ее верну, этот жаль? Хочешь? Верни. Ладно, Степка, пока. Еще увидимся. Теперь домой? Ой, я тебе мороженое куплю. Пойдем? Пойдем. Пошли. Ну как? Ты доволен? Я вернул твои плаксы жар. А теперь упадем с тобой в небо.
красивая, а есть щетка. Можно подумать, что есть некрасивые модели. Это же еще маленькая. Что? Ты? Заруби себя на носу. Я не маленькая, я само совершенство. Но так не бывает. Бывает. Ой, ты колючая, как еж. Ты глупый круглый нолик, это бывает. И если сильно захотите разозлиться, вот захочу и буду розой. А розы без шипов не бывает. Да ты же не роза. Степашка, кругляшка, я роза. Ты понял? И главное не то, что ты есть, а кем ты сам себя считаешь. Считаешь сам себя раз, два, ты считаешь на камушек, считаешь, но все, я пошла, считаешь. Что-то тут не так. Если я буду считать себя великим футболистом или королем. Вот. Ты умный. Ты знаешь, нас умных оказывается так мало. А я умнее тебя. Хочешь со мной дружить? Или у тебя уже есть друг? У меня друг Ветерок. И где же он, Ветерок твой? Не знаю, летает где-то. Где-то? Друг этот всегда рядом, как мы с тобой сейчас. Ну что, мы друзья уже с тобой? Может быть. Ну так что ты ждешь? Ну, давай восхищайся мной. Но я... Ой, слышишь, идет кто-то, ну-ка, постой, помоги мне, ну помоги мне, ну что ты ждешь? Постойся. Нельзя, ну уходи, уходи, это я самая прекрасная роза на свете, оберегать надо меня. Но друзья так не поступают. Друзья, больно умный нашелся. Друзья для того, чтобы мне завидовать и утешать меня, когда плохо. А если мне будет скучно? Нет, это я вру. Умным скучно не бывает. И ты согласен? Не знаю. Если ты немедленно не согласишься, я опять буду считать тебя ноликом, круглым и пустым. Значит, мы не друзья? Мы не друзья. Мы не друзья. Друзья не мы. А ты хитрый. Это хорошо. Мы, дети, должны быть похожими на взрослых. Зачем? Не перебивай. А для этого надо знать все их законы. Да брось ты, зачем все эти законы? Иди ко мне, иди. Слушай, ну ты правда такой или прикидываешься, чтобы их не нарушать? А разве не бывает дурацких законов? Ну да, вот. Законы придуманы не для того, чтобы их обсуждать, а чтобы все им подчинялись. Так устроен мир, понимаешь? Но. Никаких но. Так, все. Мне уже надоело быть розой. Теперь я хочу быть Викторией. А теперь буду считать за ноль без палочки. Я не ноль, а Степка. А мир твой бумажный плохо устраивали. Тоже мне. Маленький принц нашелся. Ты красивая, но пустая. И вообще, тебя просто нет. Напрасно я тебя нарисовала. Что? Катись куда подальше, Степашка, какашка. Ищи своего ветра в поле, пока под колеса не попадешь. Дырка от бублика! Thank you.
много не бываю. А летаю я потому, что не могу не летать. Если я остановлюсь, то меня просто не станет. Внимание! Видишь? Так что, ты даже заснуть не можешь? А, это не беда. Беда в другом. Я не хочу становиться взрослым. Почему? Смотри. Теперь понимаешь, почему взрослеть не хочу? Но от этого никуда не денешься. Вет, а разве обязательно становиться ураганом? Так ведь ураганом не смерчем стать легче. Почему? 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 Потому что кончаются науки. Они все крушат на своем пути. Куда хотят, туда летают. Они взрослые и сердитые. Их все боятся. А я не хочу. Подожди, Вет. Представляешь? Земля засыхает. Гибнут все растения. Ветряки не крутятся. И вот ты пригоняешь дождевые тучи. И земля оживает. Ты наполняешь паруса, и яхта летит по волнам. Нет, я боюсь, что это только в моих мечтах. Да ты что? Не веришь своим мечтам? Нет. Ну, а если я, например, захочу стать футболистом? Из этого ничего не выйдет. Выйдет, выйдет, выйдет. Надо только захотеть и поверить в себя. Ты так думаешь? Думаю, думаю. Степа, иди за мной. Степка! Степа! Степка! Степка! Груз! Прыгай ко мне! Запаху. По запаху? Мы собаки. Все запахи знаем, какие только есть. И ты меня всегда сможешь найти? Угу. Ни с кем не перепутаешь? Никогда. Степушка? Скоро обедать. Хорошо, ба. Но я же в коляске. Видишь, никаких следов нет. Следы. Меня ветер вел. Вет, он молодчина, он мой друг. И мой тоже. Мы с ним старые друзья. Друзья. О, Господи.
Ой, сейчас что-то будет. Выгонит, а? А? Степа, что это такое? Откуда? Бабушка, его выгнали. Пусть он останется у нас. А? А? Можно? Можно я останусь у вас, а? Ладно? Стучишь. Пароль. А я не пароль. Вот придурок. Я и сам вижу, что ты не пароль. А ну говори пароль, а то не пущу. А ты знаешь? Ну я же при исполнении. А что ты исполняешь? Это не твоего ума дело. Пароль или проваливай. О, так
Так это же просто. Ты говоришь мне пароль, а я его тебе повторю. И ты меня впустишь. Каково? А нет, а так не положено. Почему? А потому. А вот не положено и все. А ну проваливай. Да. Дурак опаснее врага. А ты-то откуда знаешь? Меня жизнь научила. И чему же она тебя научила? Многому. Ну, например, смотри. Дурак может от всей души сосиску дать. И может от всей души живодером выдать. Живодеры? Это же те, что... Ага. Те-те. Послушай, как же они тебя не поймали? Я всех дураков за версту чую. По запаху? Ага. У них запах просто жуть. Мне погулять надо. Очень. А какой самый противный запах? У трусов и предателей. Мне погулять надо. Слышишь? Понимаешь, там лестница, и я не скачусь. Но мне очень надо. Скоро бабушка вернется. А может, давай в окно? Нет, в окно я не могу. Теперь я домашний, понимаешь? Потерплю. А все собаки разговаривают? Не-а. А ты почему? Потому что ты меня понимаешь. Вот. Нарочно, то получил бы. Ладно, а давай в догонялки. Давай. Не догонишь, не догонишь. А догони. Ну-ка, попробуй. А ты так можешь? Ну, Степашка-конопашка. Только ты никому не говори. Обещаешь? Угу. Знаешь, когда-нибудь вместо всех стен и заборов будут деревья и цветы. А что за этими стенами? Мы небо на плечах держали. У нас у всех затайны дверцы. Каменное сердце. Так что за этими стенами? Ничего. В общем, ровным счетом ничего. Они сделаны, чтобы людей поссорить, напугать. Тогда они будут послушны. У нас особая легенда. А краска
серенького цвета. Краска серенького цвета. Я насвященничем икон. Я насвященничем икон. Уставы, правила, законы. У нас великая работа. Не воскресенье, не субботы. Так ровно нашему завещено, иначе мы получим трещины. Но мир станет другим. Не станет. Подожди, ты что, не веришь в любовь? Не знаю. Просто ты еще маленький. Вот влюбишься, тогда поверишь. Мне это не интересно. Разве может быть неинтересно про любовь? Стёп, это за мной. Пока. Мы еще увидимся? Конечно. Потерялся, найдут. А я не потерялся. Я сам ищу. И кого же ты ищешь? Ответ. А, и на какой вопрос? Кем я стану? Малыш, это рано. Это тебе рано. Почему? Ну, понимаешь, малыш, ведь кем ты станешь, это зависит не от тебя. А от кого же? Это зависит от связей. А что это такое? Связи. Знаешь, такие нити. Это такие невидимые ниточки, которые связывают людей между собой. Да, как паутина. И тянутся они от тех, кто ничего не может, к тем, кто может больше, и больше, и еще больше. И дальше. Кто-нибудь очень важный поможет тебе когда-нибудь потом поступить в какой-нибудь престижный институт. А? А потом... Там поможет найти выгодную работу. Не, малыш, знаешь, вообще связи это... Это, пожалуй, самое главное. Я думаю, поважнее и денег, и таланта, и любви. Вот так. А если ниточка вот этих вот связей вдруг оборвется. Новый надо искать. Хочешь? А если не найдешь? Все, тогда ты ноль без палочки. Про ноль мне уже говорили. Но если хочу сам, без каких-то там ниточек. Ничего не выйдет. Захочу и поверю. Тогда все выйдет. Ну, давай. Все равно.
равно ничего не выйдет. Хотя, попробуй. Дурачок. Мира. Не знаю запаха цветов, а вижу только пауков и черных кошек, и ворон, и сотни мух со всех сторон. Менялый знак, я погружаю все во мрак. Жизнь зависит только от меня. Ну, и что? Со мной не согласились. Ну и? Подожди, Стёпа. И теперь ты не веришь? Не знаю. Нет, так нельзя. Если сдашься, пропадёшь. Ага. И меня опять на свалку? Может, я опять? Ну и что? Это опыт, уроки жизни. А зачем это? Чем больше шишек на лбу, тем умнее будешь. Чем больше шишек на лбу, тем умнее будешь. Смотри. Опять же. Нас сейчас засыпет. Как я ловко.
волосами. Свалка для кого-нибудь чудовище. А для нас поистине сокровище. Это же счастье. А если ты не свежий вчера съел? Не тот, не тот. Выбрали укромное жилище. Без труда мы добываем пищу. И теперь на призрачную воду. Променяем нашу долю. Мы довольны, и не хотим на волю. Все в нашей власти. Не это ли счастье? Кстати, когда станешь большим, придумай способ, как избавиться от всего этого мусора. О, на волю хочу. Нет, мы падаем. Падаем, но всегда только вверх. Прохочу. Знаешь? Ой, это самое опасное. Да. Сказал, что это самое интересное. Я тоже раньше так думал. Раньше.
меньше? Да, была одна баллонка, все с бантиком ходила. С бантиком? А я уши развесил. Потом 3 месяца с перебитой ногой мучился. Крус, извини, мне пора. Сейчас посмотрю. Да вроде нет ничего. Привет! Тебя звали? Вали отсюда. Это что, твой друг или как? Нет, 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 Смотри, придурок, жить надоело. Нет. Ну, привет, конопашка. Одиноко, одиноко, серо, грустно, однобоко. Жизнь показывает спину. Явно прячу половину, что прекрасно и невинно, как мордашка Георгина. Одиноко, одиноко, ни греха и ни порока. В пустоте, как в колыбели, в пустоте нет даже щели, чтоб проклюнулось веселье, как живой росток весенний. Одиноко, одиноко. Созревает раньше срока остролистни грустной мысли. Тучи тучные повисли, и бессильно расколоться на прекрасный звучный крон, чтоб поставить кверху дном тот величественный дом. Одиночество, палаты, сплошь заваленные ватой. А сейчас устроим пир. Не густо, конечно, но держи. Спасибо, я не хочу. Обижусь, держи. Падай. А почему у вас нету второго рукава? А, это я не успела довязать. Вы все это прочитали? Я прочитала все. Все. Ты не обращай внимания, Степа. Привет, компания. Фиг увидел. И без меня. Гомони, Свет. Ну, хватит тебе, перестань. Это же весело. Ты весь порядок испортишь, видишь? Ерунда. Это же бабочки, птицы. Ну, перестань. Ну, извините, извините, виновата. Сейчас я без права.
все в порядке. И потом мои рукописи не падают, а летают. А вы здесь одна живете? Ну почему одна? Я с ними. Чушь! И потом, я тут не живу. Я настоящая здесь. Понимаешь? Нет. А друг у вас есть? Друг, да, был. Почему был? Был, да сплыл. Он что, умер? Нет, он не умер. Он просто, знаешь, Степка, он просто он уехал. Очень-очень далеко. Он вас предал? Нет. Понимаешь, его... Его просто заставили уехать. Подожди, Вил. Как это заставил? Понимаешь, он... Он не боялся высказывать свои мысли. Не боялся их отстаивать. Если нужно. Вот. Ну, не знаю, это многим не нравилось. Он мне правду говорил? Правда. Тогда почему? За правду на горе кострят. Кострят. Значит, лучше врать? Не знаю. Наверное, каждый выбирает сам. Ну-ка. Вот. А я знаю, что выберу. Если б я имел большой воздушный шар, стал бы другом всех поссорившихся пар. Всем бы помирил, всем любовь дарил. Если бы я имел большой воздушный шар, всем бы я помог, если бы только смог. Жаль, что у меня жара нет. Вранье. Ведь это ты его предала. Можно не про любовь, а? Ну, пожалуйста. Почему? Ну, почему? Ну, вот. То вот такое. Любовь. Что любовь? Стёпка, ты чё? Пахнет враньем. Да, враньем. Ты откуда знаешь? Знаю. Опять ел? Да. Вот, а бывают ложные опять. Вот один съешь и... Каюк! И любовь такая бывает, как поганка, сынок. Мам, а много их, этих поганок? Встречаются. Пора. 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 Thank you.
Сказал маленький принц: глаза слепы, искать надо сердцем. Thank you.
Thank you.